ребята, с вами я, Игол и Милана. И сегодня к нам возвратилась Милана. Все долго ждали, когда вернется Милана. И вот, я к ней вернулся. Я сейчас у Миланы в гостях, вот. А я у Миланы, то есть я дома снимаю видео. Ну, короче, давайте, начинаем производку. Озвучивал Балсик. Делал это видео Игол. Милана играет. И Игол тоже. Произведение Милана Тойс. Игол Тойс. Начинаем. Камера, мотор, начали! Так. Это у нас... Я попал в Леди Фазбил. Что мне делать? Ой, я знаю, что мне делать. Надо подключить любую кнопку. Так, мне надо понажимать на какие-нибудь кнопочки. Так, нажму-ка я на вот эту кнопочку. Посмотрим. Пип, где сейчас Мишка? Ой-ой. О, вот здесь вот сейчас медведь находится. Он куда-то идет. Сейчас надо посмотреть на другой кабель. А я на 31 кабель. Ага. Так. Надо нажать на какую-то еще кнопочку. Посмотрим, где Мишка Флейди. Вам сейчас 7 часов? Так, нет. Вторую камеру. 19:48. Пип. 7:55. Маленько вперед идет. Ого! Где Мишка Флейди? Они уже это, Он куда-то идет. Он куда-то перешел, он камеру поставил. Так. Надо переместиться ко мне. Итак. Так, я закрыл двери. Теперь мне надо на какую-то другую кнопочку нажать. На третью камеру. То есть на первую. Пип. Вот он куда-то уже идет. Пип. Вух. Что там шевелится? Надо быстрее закрывать двери. Я закрыл двери. Ух. Что, быстро? Давай. Ух. Я закрылся от Мишки Флейди. Так, надо нажать на какую-нибудь другую кнопочку. Так, на 9, на 6 камеру. Так. Пип. Он спит. Ой, он, кажется, писал. Пип-пип. И что же мне делать? Так, надо карточкой оплатиться, чтобы дверь закрылась. Ой. Это все мои денежки выпали, что я зарабатывал здесь. Нафиг я сюда устроился работать работником. Надо посмотреть на камеру, что там есть. Надо нажать на 8, на 9, то есть камеру. Пип. Он куда-то идет. Что мне делать? Что мне делать? Надо закрывать двери. Закрываем двери. Так, быстрее в ловушку. Я его словил. Будем надеяться, что он не вылезет. Так, надо почекать все. Так. Так. Стоп, почему ловушка открыта? Стоп. Надо мне посмотреть по камерам. 5 камеру включу. Пип. Чего? Он уже идет. Это страшный лунтик. Лунтик, я в лесу. Что это за звуки?
Святые Можешь бубенцы. потише, дочь. Ой, что это такое? Ловушка, ловушка. Я пошел спать. Так, вух. Мишка Флайт теперь Лунтик точно не выберется. Потому что он уже всех достал убивать. Так, надо прочекать карточку. Давай куда-то он спрятался. Егора. Фигня какая-то. Лучше уйду с этой работы. Буду работать лучше в работе какой-нибудь поднормальной. Пойду-ка отсюда. Спустя 2 недели. Ух, ты говорил, здесь какая-то забложка есть крутая. Давай сюда пойдем. Давай. Ты точно уверен туда идти? Да, ты что?